Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy bezpośrednie połączenie z miastem Chersoń, z miastem wyzwolonym 11 listopada przez Siły Zbrojne Ukrainy. W tej chwili macie przed oczami sympatycznego pieska, panią Ludę, która opiekuje się bezdomnymi pieskami, i polskiego wolontariusza, Mikołaja, który przyjechał tam, żeby pomóc w tych trudnych sprawach. Oczywiście będziemy rozmawiać po rosyjsku, także jeśli Państwo po rosyjsku nie rozumiecie, włączcie sobie tak, żebyście widzieli napisy. Не может быть такого, говорит, тетя Люда, говорит, бои идут по-настоящему. И вот через несколько дней в Херсон зашли русские. Это было очень страшно, это было очень неожиданно. Никто не мог в это поверить, но когда мы уже увидели русских, это было жах был. Так что вы не ожидали этой войны, потому что... Нет, конечно, нет, не ожидали. Несколько месяцев до войны было много шумихи в СМИ, что может начаться, но вы не верили. Я, прямо говоря, тоже не верил. Нет. Мы видели очень много таких материалов из Херсона. Мы видели, что люди там были не согласны, протестовали против этой оккупации. Как русские солдаты велись, когда видели людей с украинскими флагами, протесты? Они были очень жесткие. Поначалу, когда мы выходили на протесты на центральную площадь, они вели себя спокойно. Ну, это где-то продолжалось, может, 3-5 дней. Но потом, когда с каждым разом людей все больше и больше выходило, и люди кричали: уйдите отсюда, вы зашли на нашу землю, они начали потом в воздух стрелять, по ногам стрелять. Как я понимаю, там были раненые, им кто-то оказывал помощь? Да, были раненые, да, вызывали скорую и оказывали помощь, да. Так что больницы нормально, в общем-то работали, но это не была нормальная работа. Да. Оккупационная администрация вообще на каком-то уровне заботилась о людях? Ну, наверное, заботилась. Как заботилась? Потому что они думали, что они здесь навсегда останутся, то они там поначалу пытались, как будто бы нехорошие, как будто бы они принесли сюда все хорошее. Поначалу было нормально, да, они нормально относились, ну, проще. Ну и потом пришел референдум. Вы можете сказать что-то про это? С нашей точки зрения, с польской точки зрения, это был просто театр. Никто здесь не верит в это. Но хотелось бы узнать от вас. Театр был 100%. Они ставили прямо на улицах урны. Ну, это я сейчас за город говорю. И людей заставляли, вот кто урны, представитель и военные рядом стояли. И если люди проходили, то они прям за руки тянули, что вот берите, ну, под угрозой берите и голосуйте. В селах, где мой там брат живет, где мои знакомые в деревнях живут, то же самое были. Они приходили прямо под дома и с угрозой заставляли голосовать. Так, значит, это выглядело прямо так, как мы додумывались. Но потом пришли бои, а потом пришло ЗСУ, но здесь тоже нам не очень видно было, как эти сражения выглядели. Когда вы узнали, когда вы додумались до того, что русские уходят, это было видно, что они прямо стараются уже уйти, или это было тоже неожиданно? Это было, скорее всего, что видно, потому что они начали все с города вывозить, грабить все. Больницы, школы, библиотеки, вывозить технику, медтехнику вывозить, потом вывозить автобусы, пожарные, скорые помощи начали вывозить. Ну, начали грабить. И мы уже понимали, что это какой-то будет край. Они выключили нам где-то на месяц, наверное, да, где-то месяц было, не было связи вообще никакой. Они просто убрали связь.
Мы видели по их действиям, но мы нигде не могли ни прочитать, ни узнать, к чему это все ведется, но понимали, что это уже скоро они уйдут отсюда. И вот буквально 10 числа, 10-9, где-то за городом слышно были бои шли, но мы не понимали, кто это стреляет. Или русские стреляют, или наши уже подходят. И вот 10 было особенно, всю ночь бои шли, под утро бои шли. Ну, я думаю, ну что ж это такое, ну куда же мне побежать? И давай, я думаю, побегу к подруге, узнаю, что это случилось. Может, она где-то что-то слышала. И когда я бегу, и по дороге встречаю знакомых и спрашиваю, что это за бои? А мне говорят, ВСУ уже в Чернобаевке нашей знаменитой. Я говорю, боже, не может быть такого, не верю, говорю, не верю. Потом дальше бегу, обратно знакомых встречаю. У нас городок небольшой, мы друг друга практически встречаем и знаем. Они говорят, наши уже ВСУ говорят, в городе. Я говорю, да не может быть такого. Ну, не верится просто, хочется верить и не верится в это. И потом, когда я уже пришла домой, переоделась и думаю, надо же идти в приют. И когда я иду по городу и вижу, гражданские машины едут уже с флагами нашими, я потом поверила, что это действительно уже свобода, что здесь этих людей уже нас больше нету, слава богу. Потом вечером иду обратно с притулка, и вообще уже такая радость в городе, такая радость, все едят, сигналят, все с флагами находятся. Ну, это вообще было такое, ну, это, говорю, счастье было, я такого счастья не испытывала никогда в жизни, наверное, своей, когда это все увидела. И потом уже на второй день, когда я обратно иду в притулок и вижу, наши едут по городу, это слезы ручьем текли от радости. Подхожу к вокзалу, обратно наши стоят, а я к ним подхожу, обратно слезы ручьем текут. Ну, просто глазам не верится, что вот мы настолько были 9 месяцев в такой жесткой оккупации, и вот тут идешь свободно, ничего не боишься, вообще ничего не боишься, то это была очень большая радость, очень. И так было для каждого херсонца. И потом уже у нас где-то связь появилась с числа 13-14, мы начали созваниваться, начали встречаться, то все от радости просто плакали, что вот такое, наконец-то мы этого дождались. Я знаю, что трудно это вспоминать, но вы говорите, что когда пришли украинские военные, вы уже не боялись. Раньше, во время оккупации, вам было страшно ходить по улице? Страшно. Очень было страшно ходить, потому что от них, они документы проверяли постоянно, останавливали, и от людей же они многих забирали, воровали, люди исчезали. И вот когда идешь, видишь военные, то ну, каждая остановка их машины, когда она возле тебя останавливается, страшно, что с тобой сейчас будет. Или заберут, или отпустят. Ну, слава богу, меня отпускали. Понятно. Но теперь есть обстрелы. Даже вчера я слышал от Николая, что дом возле вас обстреляли. Да. Это началось прямо после деоккупации? Это началось, нас 11-го освободили. Неделю мы жили в эйфории такой радостной, так было все спокойно и хорошо, и через неделю начались обстрелы. И до сих пор продолжаются. Каждый день, каждую ночь. Не ожидаешь, когда это будет. Постоянно обстрелы идут. Постоянно очень много людей гибнет, много разрушений в городе. Особенно те зоны, которые ближе к речке находятся, там вообще не побитые полностью. Это остров наш, Антоновка, Садово, Киндийка, те, вот, которые ближе к речке находятся, где ближе всего можно достать. Собаки боятся? Собаки боятся, да, очень боятся, да. Расскажите, сколько у вас теперь животных? У нас в притулке 200 животных, около 200 животных. Откуда они все взялись? Это животные людей, которые сбежали, погибли? Есть, наш шанс в Херсоне существует более 11 лет. Наша территория разделена на две части. Часть в Херсоне, около 200 собак, и около 600 собак, плюс 100 котов находится на левом берегу. Они еще в оккупации сейчас до сих пор. Ну, как-то так нас не получалось. У нас там была территория неплохая, как-то не получалось с деньгами, чтобы там построить вольеры и эту часть перевести. И так получилось, что мы остались разделены.
Одна часть там, вторая часть здесь. Собаки, очень много собак, конечно, люди уехали, побросали. А большая часть собаки это которые с начала нашей деятельности подброшенные, раненых много очень было, сбитых машинами, щенков очень много собиралось. И вот такое количество собак у нас за эти года насобирались. Мы очень много собак пристраивали, и за границу пристраивали, и по месту пристраивали. Ну, сейчас в течение года мы, конечно, никого не пристроили нигде. Ну, теперь вы бы хотели часть этих собак перенести в какую-нибудь более безопасную местность? Хотели бы, конечно, да, какую-то часть, чтобы было там какое-то здание, вольеры были, ну, какая-то территория ограждена, потому что собак вот так всех вместе нельзя бросать, их надо делить на части. Они, если будут все вместе, будут драться, надо постоянно бегать, разнимать их. А вот когда они будут по вольерчикам и какая-то будет там часть для выгула, было бы, конечно, хорошо, но сейчас в наше время я не знаю, возможно это или невозможно, я не знаю. Можно попросить вас о какой-нибудь контакт, если кто-то посмотрит и будет хотеть помочь, пусть он свяжется со мной, я свяжусь с вами, может быть, что-то удастся. Но я понимаю, что во время оккупации заботиться о 200 животных это было сверхтрудно. Трудно было, да, что поначалу вообще же не было ни продуктов, они ж русские не разрешали не ввозить сюда ничего. Поначалу было очень трудно, а потом, когда они уже открыли дорогу в Крым, начали какие-то продукты завозить, то, конечно, цены были очень огромные, но собак мы кормили, собаки у нас от голода не погибли. Очень это трогательно. Спасибо вам за разговор, за то, что поделились тем, как это действительно выглядело. Мы выдержали, и выдержим все остальное, все выдержим. Нас не сломали. Спасибо вам большое еще раз за разговор. И вам спасибо. До свидания. До свидания. Да.